храп чем-то опасен? Во многих вопросах храп опасен, даже когда он просто звук. Вот если храп как звуковой эффект, это для самого человека, по сути дела, не опасно. Если говорить про храп как симптом заболевания, то есть, например, когда храп – это симптом апноэ, то есть остановок дыхания во сне, это опасно. Не получается у организма тогда спать качественно, поскольку мозг не может позволить, чтобы вы задохнулись. И он постоянно выныривает из глубокой фазы сна в поверхностную, и поэтому вот у таких людей будет разрушена продолжительность глубокой фазы сна 3-4, а в эту фазу идут критически важные для организма процессы, например, процессы синтеза и выброса гормонов, таких как тестостерон. И вот я думаю, что для мужчин тоже это вещь суперважная.